Ситуация в Светошинском районе, значит, через наши гаражи, это 1600 гаражей у нас, два кооператива, Олимпийц и э, Победа. Вот. Через наши гаражи решили провести дорогу и построить там, естественно, дома, потому что лакомый кусок очень. Раньше это было не перспективно, потому что шла высоковольтная линия, но ее потом нашими же силами ее, в этом боролись, чтобы ее убрали чтобы люди там строили там, двухэтажные, там, трехэтажные гаражи. В общем, писали письма во все инстанции прокуратуры, генпрокуратуры, суды, обращались к депутатам. Ну, все это отписками, вот пока не занялись, вот действительно, не создали уже после Нового года, 17 января мы создали эту инициативную группу. Вот, и на этом дело как бы прекратилось, там нам Сказали, что вот мы пошутили, действительно, никаких документов у них нет. Потому что разобрались мы ну, недолго разбирались, там где-то около двух месяцев подавали Запады, получили ответы и поняли, что у нас действительно государственной власти нету. Все у нас ведется, начинает э, КМДА, и районами администрации они все э, являются юридическими лицами приватного права. То есть э, все они, они не имеют, так как они по Цивильному кодексу должны. Быть, иметь статус э, публичных особ, так, э, то они все сделаны просто юридические лица, которые... СПД. Утворены, да, СПД, грубо говоря, которые э, имеют такой же код, как у всех э, товариществ э, ЕДРПО. Вот, и получают просто созданы для того, чтобы сидеть на бюджетных деньгах и их делать. Вот, 17 есть, э, э, января этого года. 17 -го января этого года, да. Э, все у нас идет, потому что мы не знаем просто по инерции все это идет, мы не знаем своих прав. А так как основным законом Украины у нас является Конституция, в 8 статье прописано, что права у нас, вернее, действует верховенство права. Что такое верховенство права? Мы куда не приходим, нам все так, так называемые чиновники назов... начинают тыкать о каких-то постановах, о каких-то законодательствах, законах и так далее и тому подобное. Но они забывают об одном, что у нас четко задекларировано верховенство права. То есть сначала, пожалуйста, наши права, вот, а потом все остальные законы, которые и законы должны, мы не нарушаем своих с... С... законов, потому что мы действуем, ну, мы как граждане, мы не можем их нарушать, мы э... все живем в правовом бодре. А вот э, чиновники, они должны соблюдать законы, понимаете, эти права. И мы должны у них требовать, просто требовать. А они думают, что они вот, э, как бы, есть, там, церкви вот такие, не вот, не я знаю, я знаю, нами, знаете, без нашего ведома все разворовали нашу страну. Привластны и все. Потому что вы знаете, что, зидно. Э, постанова, не постановы, а декларация о суверенитете Украины, все майно, которое належало государству, вернее, государственное майно, державное майно Украинской Радянской Социалистической Республики, оно перешло народу Украины. Вот. И мы за... И вот эта декларация, она была основой для новой конституции. То есть с периода 92 по 96 год мы должны были, ну, наша власть, Должны были опубликовать, и сделать инвентаризацию, вот майна, и все это переписать. А мы этого не знали, нам выдавали там ваучеры всевозможные, приватизацию какую-то сделали. Вот, но права наши нам не разъяснили на это, понимаете. А мы тупо взяли, грубо говоря, то есть мы, мы с этого всего должны были получать дивиденды. Получается, мы отказались, ничего этого не требуем. Мы же никто из нас не отказывались, ни я, ни вы, ни моя мама, никто. Понимаете, вот эти вот все ну, градообразующие, фабрики, заводы, это же все, все принадлежит нам. А их что сделали? Почему сюда инвесторы не заходят? Инвесторы, юристы все, они понимают о том, что прав вот этих вот людей, которые сейчас положили руку на это, да, и режут на металлолом всего, обогащаются и сдают в аренду эти помещения, они не имеют в собственности, документов на собственности не имеют. Потому что мы не давали такого права Понимаете, мы молчим и поэтому так вот получается. А можно вопрос? Вот когда вы создали инициативную группу и или вообще когда вы активизировались на защите э, гаражей, потом э, они поняли, что вы серьезно настроены. Вам да, сказали, пошутили. А вы, подождите секундочку, подождите секундочку, вы свернули свою деятельность? Нет, Почему? Нет, нет, То есть нет, нет, нет. мы деятельность раз... продолжаем, как бы, пусть, ну, опять же таки, мы особо там не ходим, не требуем, занимаемся, ну, просто делаем запыты, собираем. А я вообще не, не, я не хочу никакой ни раз, Собираем не просто информацию, в вот, которая четко да, люб, не на любой не запад они дают ответ, в котором они подтверждают, что это... нету регистрационных документов у них, понимаете? Просто их нет. Нету, вот и все. И поэтому надо требовать, требовать надо везде, начиная от медицинских учреждений, где есть постанова Конституционного суда 10 РП, вот, все же здесь люди, все, все ходят в больницы. Просто для себя распечатайте, идите к главному врачу и требуйте бесплатные медикаменты, бесплатное обслуживание, без всяких. Плюс с собой еще брать, ну там у Инны Маклавиной есть размещено заява про по 189 статье, это вымогательство, они сразу же любые, все полностью, все делают бесплатно, потому что они получают на это деньги из бюджета. Не боятся, просто требовать свои права. Сергей, расскажите, пожалуйста, как создавалась инициативная группа, какие сложности возникают в процессе создания, потому что сейчас вы будете избирать инициативу. вы делаете. Я не я, я вам предлагаю мы я вам предлагаю просто сделать, делать инициативную группу и требовать это в процессе. Выбирайте людей в инициативную группу, или пусть люди. Я ничего, я не против, я все, я закончил. Я...